Всем привет! Хочу рассказать о своей печи Везувий, модель ПК 270. 270 это размер, номер стекла. Выглядит она вот так, с таким дымоходом. Как, наверное, и всем, кто выбирает печь, задаются массовые вопросы. Будет ли греть, сколько кушает дров, длительность горения и так далее. По Везувию искал много информации, но в основном это как разжигать. Конкретных цифр я так и не нашел. Ну, давайте по порядку. Начнем, почему именно был выбран Везувий. Выбор был из двух вариантов. Это Бавария, камин статика от термофора и Везувий. Баварию не взял, потому что она и нужно было ждать под заказ. Статика не подошла мне, потому что выход был горизонтальный, а мне он не подходил. Но остановился на Везувии. И вот почему. Ну, во-первых, топка вся шамотная. Низ полностью из чугунных колосников. Это говорит, что печь будет служить долго. И раньше времени из строя не выйдет. Как говорит производитель, срок службы данной печи не менее 10 лет. Ну, проверим. Сама печь стоит 20 900 с чем-то рублей. Плюс дымоход 15 тысяч мне обошелся. Дымоход фирмы Ferrum. Швы сварены лазерной сваркой. Дымоход состоит из одной монотрубы. Вот она. Далее шибер, переход на сэндвич и 3 сэндвича. Ну и проходное устройство, естественно. Дымоход обошелся в 15 тысяч рублей. Начальная труба стартовая миллиметр толщиной, сэндвич внутренняя 0,8 и внешняя 0,5. Все из нержавейки. Дымоход отличный, хочу сказать, но когда показывают видео в интернете, что так его просто устанавливать, я скажу следующее. Чтобы поставить вот эту печь, построить вот этот подиум под нее, у меня ушло 3 дня. Делал все, правда, один, без всяких помощников. Наверное, с этим были определенные сложности. Ну, если говорить о примерах, только вот этот проходной узел я пытался установить 4 часа из-за того, что пока вымерял, отмерял. А потом долго его прикручивал, потому что одному крайне неудобно, а он все-таки тяжеловат. На весу держать и шуруповерт, и этот узел двух рук маловато, мягко говоря. Поэтому лучше привлекать помощников. Что касается теперь печи. После, это уже вторая у меня протопка, после первой протопки в доме, где-то примерно через час стало довольно-таки тепло, а через 2 часа стало жарко. Забивал я печь не полностью, примерно килограмма 3, наверное, дров, даже меньше. Продержалась она у меня 4 часа, что я считаю неплохим результатом. Горела 4 часа, ну и плюс еще потом где-то с полчаса она отдавала еще тепла. 4,5 часа. Это неплохо. Минусы данной печи. А то плюсы все говорю. Минусы данной печи. Производитель пишет, что шамот легко там снимается и так далее и тому подобное. Нифига. Позвонил я на горячую линию в фирму Везувий. Точнее, не позвонил, написал в Фейсбуке. Они ответили, что
Печь только могут разобрать специалисты, аккредитованные там и так далее и тому подобное. Вы со своими руками нифига там ничего не сделаете. Да, действительно, я посмотрел. Никак ее не разобрать, ну, разве что с помощью болгарки можно это сделать. Это большой минус. Не подлезть, не почистить, ничего не получится у вас. Ну, кроме как там вынуть зольный ящик. Ну, давайте посмотрим, как она горит. Да, горит она красиво. Вот он, зольник. Минус зольника, что пепел падает, зола. Падает все на пол. Надо что-то с этим придумывать, какую-то площадку под это сделать. Также на пол падает, сейчас аккуратненько открою дверку, чтобы дым не вышел наружу. Сначала потихонечку приоткрываем, а потом открываем, и все равно он его фигачит, этот дым. Вот. Также зола вот здесь, вот здесь. Ну и при открытии дверцы, естественно, все это падает. Что касается стекла. Как видите, оно коптится. Коптится постоянно. Но плюсы данного стекла, что оно легко чистится простой газеткой перед ростовкой. Почистил, огонь видно, красиво, ничего сложного в этом нет. Даже никаких там средств абсолютно не нужно. Убирается очень легко. И на просмотр этого огня ничего абсолютно не мешает. Что нагревается у печи? Сильно нагревается, естественно, монотруба. Притронуться невозможно. Нагревается полка. Хорошо нагреваются плитки. Низ у печи совершенно холодный. Абсолютно холодный низ. Вот трогаешь, он просто, ну как в комнате, температура. Есть здесь отверстие под вентилятор. Сейчас покажу. Вон оно находится. Вот оно. Не знаю, буду устанавливать я его или нет. Ну, потом, наверное, попробую. Потому что говорят, турборежим для обогрева. Не знаю, насколько он будет помогать, естественно, но если такая функция предусмотрена, значит, инженеры заложили в эту печь, в конструкции данной печи, эту функцию. Вот это конвекционные отверстия, из них действительно идет тепло. Они не декоративные, а реально помогают обогреть помещение довольно-таки быстро. Что касается жара от печи, насколько она в режиме горения дает тепла. Если подойти на метр, да, жара ощущается хорошо, но на расстоянии 2 метров тепло равномерное по всей комнате, абсолютно. Резюмируя, печью я абсолютно доволен. Выбирал я ее чисто из эстетических соображений в первую очередь, но во вторую очередь я смотрел, чтобы она и давала какое-то тепло. Эта печь, сразу скажу, не предназначена для длительного проживания. Так, приехал, уехал, протопил, посмотрел, как все красиво горит огонь. В принципе, и все. Если вам нужна печь именно для обогрева, берите печь с длительным режимом горения. Там у термофора есть куча, вот огонь батареи, вот эти классные штуки. Но эстетики никакой не несут. Мне пока эта печь вполне подходит для моих целей.
Дальнейшее, конечно, будет стоять еще котел, который будет, в принципе, отапливать этот дачный домик, который будет расширяться, строиться, второй этаж. И эта печь, естественно, не будет справляться с теми функциями, которые на нее сейчас возложены. Это временный вариант, но этот временный вариант останется чисто как камин для эстетики, чтобы долгими зимними вечерами любоваться на пламя огня в топочке, сидеть, пить коньяк и таким образом релаксировать. Если будут вопросы, задавайте, отвечу все, что как делал.